Холодно, холодно в нашем селении. Утро печальное, сырость, туман. Колокол глухо гудит в отдалении. В церковь зовет прихожан. Что-то суровое, строгое, властное слышится в звоне глухом. В церкви провел я то утро ненастное и не забуду о нем. Все население старое и молодо с плачем поклоны кладет. О прекращении лютого голода молится жарко народ. Редко я в нем настроение строже и сокрушенней видал. Милый народ и друзей его, Боже, сам я невольно шептал.